Всем привет! Меня зовут Леди Лили, и сегодня мы с моим братом будем открывать сюрпризы Леди Баг. Их у нас сейчас посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 сюрпризов. Давайте начнем с этого. Давайте. Маска Леди Бага. Тут резинка. Тут Леди Баг карандаш. Тут маска. Это маска. Миска маска. А это блокнот маленький. Да. А это вот такой Леди Баг. Спасибо, Анна. Сейчас мы посмотрим, что внутри. Ого, там даже наклейки есть. Где? Эти глаза — это наклейки. Где эти глаза? Вау, глаза наклейки. Смотрите, это не наклейки, но это остальное наклейки. Открываются глаза, и там наклейки. Тут это резинка. Да. Это резинка. Дай. Это я. Это масочка маленькая, это карандаш. А Дай. это точилка Леди Баг. Йо-йо. Что теперь откроем? Давайте талисманы. Мы открываем теперь талисманы. Давай. Открываем эту штуку. О, Как ее открыть? да, не знаю, как я. О, открылась. Ой. Это теперь шкатулка. Это что-то? Это талисман Маюры. Это Он что? прицепляется на такой штуке, как в мультике. А это талисман Бражника. Он прицепляется так же. А это да, книга. Смотрите. Ой, смотри. Мама. Смотрите, это талисман Рина Руж. А это талисман пчелы. Сильвер. А это талисман какой? А это талисман Леди Баг. Вот такой. Это такой. Ой, а где вторая сережка, Дань? Не знаю. А она потерялась. Сразу вторая не потерялась. А вот и вторая сережка. Ну, Вот, поймайте. Да, это, Сережки убегают. да, это крылья. Ага. Вот. А вот талисман суперкота. У нас уже есть такой. Будет 2. Мы забыли талисман черепахи. Вот такой. Талисман суперкота, черепахи, Леди Баг, пчелы, Маюры и Бражника. И теперь их надо сложить так, как в шкатулку. Да. Ой, точно. И талисман лисы. Белорус. Открываем все теперь. Открываем все, Талисман мам. лисы тут. Вот так. Так он был. Теперь Маюра. Давай, Маюра. Даже Разве? не знаю. Мама, это Акакума. Ты что? Суперкот. Сколько это Акакума, мам? И Леди Баг. И Окей. сережки. Ты что? Ой, Ты что, мам? Դնում դու փիքի մեջ որ չկորեն դանի։ закрывай. Боится? Ой, карапас. А именно А где пчела? вот, тела, Да. вот. А где этот брошь? А. И талисман пчелы. Мама, сам чиколем? Сам чиколем? Ոչ։ Мама, боится заняться? Հիմա կբացեք քուրիկը։ Вот так. Теперь это будет твоя шкатулочка с талисманом. Сюда. А журнальчик в сторону. У нас уже такое было, но мы его потеряли в здании. Теперь пора открыть новое. Это вот такое. Теперь как его открыть? А вот тут дырочка. Закрывай. Да, закрывай.
Трохи. Ой, ой, ой. Вот такой сюрприз. Его сейчас надо вот. Теперь открываем. Это Мака видит. Мака видит. Я знаю. Все по очереди дай. Вот такая. Таня! Смотрите, эту штуку надо вытащить. Прямо светится. Вот электросвет. А тут вы думаете без цвета? Сейчас покажу. Рисуем сердечко. И волосы ему. Потом дыбом. Сердечку? Да. Я не Закрываем вижу. фломастер. Я не вижу. И теперь смотрите фокус. Теперь она видно. Вот. Ультрафиолетовый цвет. Теперь открываем и еще нет. Открываем, открываем. Теперь у нас масло для сна Леди Баг. Соева. Маска у нас. Смотрите. Ой. Упал с руки. Упал. Маска Леди Баг. Это было быстро. Теперь папа не заметит, что меня такие. Мама, да, мама. Да, Даня. Вот такая масочка. Она растягивается. Мама Ли. Вот такая Мама Ли. мягкая. Мама Ли. Тихо деревала внизу. Тики на меня сидит. Я перехожу. Такая масочка, она очень мягенькая и приятная на ощупь. Он могу тебе не помочь. Ого, я Леди Баг. Я сразу смотрела. Ее. Я смотрела. А я пока уберу эту штуку, приклею к столу. Теперь я открою вот это. Талисман Дорога. Это вот так. Видите, мама не сидит. Не могу открыть. Ладно, открою вот так. Это такие. Мазакальная. Ой, Это пластер. ожерелье. Да-да. Это пенопласт. Нет. Что нет? У нас любимый цвет пенопласта будет. Теперь такие у нас вещи есть. Это талисманы дружбы. Я их не буду открывать, они приклеены. Такая и Новая сюда идет. Новая Мы же сюда снимаем? идет. И снова сюда идут. И снова сюда идут. Давайте вот это откроем теперь. Снова сюда идут. Первый талисман Леди Баг. Два. Да, вот это вот он такой. Это Леди супер. Баг. Это супер. Далее, подожди, ты сама. А, это супер кот. Это супер кот. Вот, да, сейчас тебе оденем. Это кого? А мне. Мне супер кот. Не делай. А тебе? Потому что эту штуку расстегнуть надо. Можешь расстегнуть? А вот это не надо расстегнуть. Аридан, Чего? Даня? из-под стола пришел. Это. Вот это моя.
Да. Девай на ручку. Суперкот. Суперкоты. Тебе... Тебе это. Тебе... Ой, ножки, ногти. Нет, ты не девочка. Не, ой, суперкот ногти. Я знаю, но ты не девочка, ногти тебе не нужны. Это сумка Маринет Дюбен Enchant. Теперь я буду здесь. Теперь это моя. Ой. Ногти открываем? Нет, еще не открываем. Почему? Я? Ладно, теперь открываем. О! Вода-то! Там вода есть. Какие-то вода. Это не вода. Вот такая сумочка Маринет. Она на липучке, а внутри бумажка. Где? Бумажку поставили. Внутри сумки красная. Что классно? Красная внутри сумки. Тики, ты где? Кипи вот. Тики прячется в сумке Маринет. А давай теперь ногти откроем. А, смотрите. А липучка в форме сердечка. Давай открываем. Все, Тики будет у меня в сумке. Когда там бумажка. Тики у меня в сумке. Ой! Фу! Бумажка! Да не бросайся, бумажка. Почему? Стоп. Потому что это из кофера. Теперь надо открывать ногти. Как мой брат попросил. Кстати, мне интересно. Это будет, как можно коробочку сделать для зубов. Для ногтей. А ой, у Софии нет такие ногти, которые я У открою. нее такого нет. Нет, давай ногти откроем. Мама, давай ногти. Ногти мы сейчас откроем, но не будем клеить. Откроем. Мы их просто в сторону оставим. Нет, давай будем делать. Нет, ты не девочка. Не, я тоже хочу ногти. Да, Вот да. Да, я Вот тоже. такие ногти. Я Тут хочу, даже Леди Баг и Суперкот есть. я хочу, что прикольно. 20. Мама, Это- что прикольно. Я его А Это мы оставим на потом. Нет, И на вот он потом. будет. А вот это такие, это... Сейчас мы его откроем. Это меня пили. Это меня пили. Это Даня, это сейчас скоро будет. Даня, не лети вперед программы. Кто? Ты. Я? Да. Почему? Потому ты постоянно мне мешаешь. Нет! Можно я не сажу? Ой, это сквиши. Такая миленькая типа. Она летает. Вот тут Даня портит. Брэдли. Она сидит. Это такая- Тики тоже сумочку. Где Нет, сумочка? нет, нет, не отрывай, не отрывай. Это Тики тоже сумочку. Она какая-то слишком большая. Не поместится. Теперь самый последний подарок. Где подарок? Не подарок, а? Сейчас мы его откроем. Ой, у нас есть такой же. Вот такая пчела. И собственно... Пчела. вот. А что это? Это браслет, похоже. Таня, дай откроем. Давай, Это давай. суперкот. Ой, знаешь, как дверка? Вали дверь. Подождите, эта дверка не открывается. Почему? Вот такой. И вот такой. Это Даня, подожди ты. Это дверка открывается. Это Таня, пока. Подожди, я покажу. Хочу показать. Дань, чисто. Тебе что? Покажи. А что это, Даня? Это такой амулет. Кулончик. Кулончик чей? Как ее? Майора? Малюла.
чей кулончик? Майор. Это брелки. Что это? Не могу открыть эту штуку. И это Леди Баг надо открыть. Ой, что бергот, бергот. Бергот, это мельки. Леди пчелы. Да, нет. Это дай я. Надо, ничего не умею. Где они? Где бельки? Где они? Это Леди Баг. Дай мне тебя. Это Леди Баг. Это как их? Ирина Рош. Вот Это они. Суперкота. Или вот они. Не надо. Маюра. Где Маюра? Дай Маюру. Дай Маюру, да. Положу. Вот, Маюра. Даня, дай положу. Что то я не дам. Даня, а это чей брелок? Это? Давайте я скажу. Давай. Это Карапаса. А это чей, Леди Даня? Баг. Да, я уже забыл. Забыли. Угу. Смотрите, сколько всего. Даже ожерелье есть. И Даня, а что у корзина. тебя есть? Вот такие Сумочка. Котики и блокнот. Блокнот с этой. Это Очень все красиво. и снасти ночь. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик и пишите комментарии. Всем пока-пока! Пока-пока. Все разбирай. Дай, возьми ничего. Золотая цепочка. Мусор. Отсюда мусор, потому что это не хорошо. Это мусор. Караван. У меня есть каракас такой. Леди Баг. Леди каракас. Мы это домой забьем. Нам уже домой. Так это же дома у нас как. Это наш дом. Так к себе домой. Какой? Называет. Как он называет? Это свой дом.